Вот это и есть знаменитая Дальянская коса. Море здесь уже не Эгейское, а Средиземное. Оно отличается. Здесь уже на море есть волна. Это море слегка штормит. Берег здесь песчаный. С одной стороны косы находится море, с другой стороны находится река. Так что можно искупаться как в море, так и в реке. Вот я сейчас иду по морю. Вода в этом море теплая. Такая же теплая, как и в Эгейском море. Может даже еще на градус-2 теплее. Ну не меньше 28 градусов. Очень хорошая, теплая вода. И также, кто любит купаться по волнам, то ему нужно сюда, на Средиземное море. Сейчас мы искупаемся в водах Средиземного моря. Заходим в море. Вода очень теплая. Волна идет, и вода очень теплая. Не чувствуется совсем холода. Вода теплая, и вода также прозрачная. Хорошо, тепло. Камера пока без аквабокса, поэтому будем с волнами поосторожнее. Ну вот, мы искупались. Вода здесь не просто теплая, а очень-очень теплая. Можно целый день купаться по этим волнам, целый день сидеть в этом море. Отлично! Thank you.